Воинская служба в рядах вооруженных сил СССР – почетная обязанность советских граждан. Конституция СССР, статья 63. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с окончанием службы советской армии и увольнением в запас. Дембель, сокращенно ДМБ, на армейском жаргоне означает увольнение в запас по окончании срока действительной военной службы. Взгляд прощальный ты брось молодым, больше нам не ходить строевым. Все заботы долой, брат, едем домой, город южный, ты песню нам спой. Многие помнят, какие были любимые темы для разговоров мужчин в то время. Их было три: женщины, работа и служба в армии. Вот именно, служба в советской армии. Это была объединяющая тема для мужичков разных возрастов. Из частей, расположенных в Германской Демократической Республике, провожают на родину демобилизованных советских воинов. Моряки уходят, прощают с флагом родного корабля. Одним из первых вопросов, когда ты приходил в новый мужской коллектив, был «где служил?». Мы все служили в армии или на флоте. Мы все исполняли почетную обязанность. Да, это была обязанность, но почетная. Армия наша народная, и народ имеет полное право решать, посылать тебя на военную службу или не посылать. Люди добрые, за что? Мы знали, что в армию надо идти и ее не миновать. Редко кому в голову приходила мысль откосить любыми способами. А знаете почему? Нынешнее поколение вряд ли поверит. Не служить в армии было стыдно. Если выяснялось, что кто-то не служил, задавался бестактный вопрос: больной, что ли? Дембель неизбежен, как крах империализма. 2 раза в год в призывной период по всему огромному Советскому Союзу гремели проводы в армию. И увидев утром в городе подгулявшую компанию, в центре которой брел хлопец в несуразной одежде, с рюкзаком и рыдающей подругой на шее, абсолютно любому становилось понятно – в армию. Газы! Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, вперед! Налево! Ставить! Армию называли школой жизни. Даже отъявленные разгильдяи вынуждены были подчиняться дисциплине. А вчерашние домашние мальчики, которым мамы, бабушки пришивали пуговицы и чистили ботинки, были вынуждены учиться ухаживать за собой самим. И что самое примечательное, то, чему научился в армии, закрепилось на всю жизнь. Именно в армии происходило взросление пацанов. Служи, солдат, и будь прилежен, и помни, дембель неизбежен. Служба в советской армии была тем самым рубежом, который должен был пройти каждый уважающий себя парень. Именно после службы в армии многие шли учиться, и отношение к учебе у них было совсем другое, чем у вчерашних школьников. Кстати, во многие вузы в то время охотнее брали отслуживших в армии ребят, а в некоторые вообще нельзя было поступить, не отслужив. Самый мирный из военных приказов зачитывает командир. Демобилизуются солдаты и офицеры, их путь теперь лежит на заводы, в колхозы, на стройки, туда, где нужны трудовые руки. Проездом на Целину побывала в Москве бригада младшего сержанта Виктора Карпухина. У парня, отслужившего в армии, возможности были гораздо шире, нежели у неслужившего. Многие из профессий и мест работы для того, кто не служил в армии, были просто недоступны. В разные годы после увольнения в запас солдаты получали комсомольские путевки на стройки страны. Надеюсь, что всегда будете в первых рядах нашей молодежи. На стройке, в колхозе, на Целине. Значит, на Целину. Так точно, товарищ майор. Решено. А девчонки? Вчерашний солдат котировался в их глазах намного выше. А какие были дембельские альбомы? Произведения искусства. И каждому отслужившему в армии есть что рассказать. А если еще малость приукрасить, да еще чуток приврать, заслушаешься. Дембель далек, как горизонт, но неизбежен, как восход солнца. Да, и еще. Когда увольнялись в запас, то выстраивался весь полк. Выносили знамя, и все дембеля выходили из строя и прощались с ним. Слабонервных не было, но слезы на глазах были у всех. И это будет помниться всегда. Вот такие бренды советской эпохи.